Тут осенняя погода, стояла долго на дворе. Зимы ждала, ждала природа, снег выпал только в январе. На третью ночь проснулся еще рано, в тот год тут жила Татьяна. Поутру. Позеленевший двор, паутина, тролли и забор, на стеклах легкий узор, деревья в зимнем серебре. Сорок веселых на дворе. И мягко. Мусорные горы. Зимы блистательный ковром. Все ярко, все бело кругом. Зима. Зима, крестьянин так жасвуя, на дровнях обновляя путь. Лошадка снег почуя, несется рысью как-нибудь. Бразды пушистые взрывая, несется кувынька удавая. Имсик сидит на облучке, в поле красном кужаке. Добровый мальчик собачку зучку посадил, себя в коня превратил. Шалун заморозил пальчики, мой больно и смешно, а мать грозит ему в окно. Татьяна, я народскую душою, сама не знаю почему, со всей холодной красой любила русскую зиму. На солнце ини день морозный, и сани, и зарею поздной, сияние розовых снегов, и мглу крещенских вечеров. С Новым годом!